Всем привет! С вами я, Лава Кэти. Сегодня поиграем мы в Майнкрафт. Я создаю сейчас свою карту. Первое видео не удалось, я рассказывала все про нычки. Думаю, вот все нычки я покажу в конце. Подождите. Все нычки я покажу в конце, все уже, а не только одну. Давайте начнем уже. Так вот. То видео рассказывала про ночки, которые я уже построил, и сказала, что дальше буду строить при вас костер. Ну и начнем. Я строю молча, если вы просто посмотрите, как я буду строить. Может, это буду комментировать. Черт, где найти уж? А вот он. Нет такого ада. Жалко. Написала ад.
пока. Вот что мы успели потратить костер и собачку. Ой, ну, наконец-то, мне нравится. Но киска больше. Так вот, всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь. И до новых встреч.